Дональд Трамп вперше критикує Путіна чорнороті з це не подобається. Дональд Трамп на встрічі Нітаньяху заявив, що Росія бомбить, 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 бомбить Україну. Це пряма цитата. А що вона не в захваті? Що ціни на російську нафту різко падають? Невже Трамп почав діяти? Всі вороги радуються. У російського бюджету проблеми нефть падає. Ось про це і не тільки поговоримо у сьогоднішньому випуску обережно зомбоящик. Але ви, друзі, не забудьте, будь ласка, поставити свій лайк і обов'язково написати коментар. Це важливо для просування відео у Ютубі, а брехню росіян має бачити увесь світ. Погнали! Дональд Трамп нарешті вийшов вышел из критикою критикой на адресу Путина. Ему, выявляется, не подобаются новые бомбардования Украины. Мы говорим с Россией. Мы хотели бы, чтобы они остановились. Мне не нравятся бомбардировки. Бомбардировки продолжаются и продолжаются. Еженедельно гибнут люди и тысячи молодых людей. И это ужасная вещь. Ну, по перше, Дональд Фредович гинуть не просто молоді люди, гинуть діти. Мабуть, ти це мав на увазі, говорячи про обстріли. Але так само, як і посольство Сполучених Штатів в Україні, все ще не називаєш речі своїми іменами. Добре, хоч новини про ці обстріли читаєш. До речі, у Кремлі на заклики Трампа вже відреагували. огонь!» Готовы. Но нюансы остаются. Так в Кремле прокомментировали ситуацию вокруг украинского урегулирования. Вашингтон предлагает Москве четко сформулировать позицию на этот счет. Песков заявил, что режим в Киеве не контролирует ситуацию на земле. И то есть для начала мирного процесса Трамп как минимум должен задушить и остановить масштабирование Азовы и прочих нацистских формирований. Ще одне слове – полна остановка мілітаризації несостоявшогося українського государства. Причому тільки зі сторони США, но й зі сторони Євросоюзу. Ну от скільки можна слухати цю меншню нові умови чи як кажуть у Кремлі, нюанси, Путін затягує переговори, бо йому треба знищити Україну по максимуму. А от чому не діє Трамп, якщо він хоче швидкого завершення війни? Тим паче, механізми впливу на Кремль у нього є. припинити ці щоденні бомбардування Трамп також в змозі. Трамп. На встрече с премьером Израиля Нетаньяху в Белом доме заявил, что он недоволен ударами по военным объектам ВСУ. При этом про ежедневные удары украинских дронов президенту США, ну, видимо, не сообщили. Ну и Россия, как мы с вами понимаем, этими ударами тоже, естественно, недовольна. Только за эту ночь средствами ПВО было сбито 23 українських БПЛА, 19 над Курською областю, 4 над Білгородський. Я нагадаю, що Курська та Білгородська області це взагалі прифронтові регіони. Давайте ми тоді також порахуємо, скільки сотень кабів випускає Росія щодня по наших містах поблизу лінії бойового зіткнення. А скільки ще дронів та ракет летять у глиб території? Але ні, ви що? Заклики Трампа припинити бомбардування України терористам з Росії виконувати не потрібно. Про це сказав глава оборонного комітету Держдуми Картаполов. Діло в тому, що процес прикращення огня має бути взаємним. І сторони повинні бути впевнені в действиях друг друга. На сьогоднішній день ми ні в чому не можемо бути впевнені, относительно режима, который поработил сегодня бывшее украинское государство. Этот режим отдает преступные приказы, этот режим совершает абсолютно преступные действия, ему место только на скамье подсудимых международного или хотя бы нашего российского трибунала. Поэтому как только они хоть что-то начнут выполнять, можно будет задуматься над предложением господина Трампа. Пока об этом говорить, к сожалению, преждевременно. Пока они стреляют прямым огнем? Пока, пока... они из просто напросто по стреляют по везде и всюду. Они стреляют по мирным поселкам, они стреляют по уже школам. Уже из школам, да хоть из танков, хоть из всего стреляют. Пускают беспилотники по нашим городам. Они сами сказали, что давайте не будем бить по энергетическим объектам. Каждый день бьют по энергетическим объектам. Мы не бьем, кстати. Вже який день не б'ю ось цю цинічну заяву. А разом з нею відео вбитих Росією українських дітей, дорослих варто показати у Білому домі. Вони знищують, вбивають та ще й прямо кажуть, що продовжать це робити далі. Хіба вони хочуть припинення вогню? Вони вже й китайці відправили на фронт. Як на мене, це чіткий сигнал, що Путін збирається робити що завгодно, окрім завершення війни. Тоді. Uh -huh. then... Ось на це точно потрібна реакція. Реакція Сполучених Штатів Європи та всіх у світі, хто хоче, щоб був мир. Бо Російська Федерація не зупиняється і залучає до війни інші країни. Але навіть тут є різниця, бо північні корейці воюють проти нас на Курському напрямку, а громадяни КНР. на территории Украины. Зеленский идет буквально в банк и, будучи очевидно из-за наркотиков не в себе, пытается расширить региональный конфликт до мировой войны. Сегодня он предъявил перепуганного человека восточной наружности, заявив, что это китайский солдат товарища Си, пойманный на Донбассе. Мы не нам есть что говорить с американцами и будем верить, что они изменят свою позицию, особенно после Сьогоднішньої новини ми взяли в полон китайських військових на території України. В бой вступили українці на Донеччині, Тарасівка і Білогорівка. Шістьма китайськими військовими, двоє в полоні. Відповідно, є документи. Є їх паспорти, є навіть кредитні картки. Це громадяни Китаю. Я думаю, що це важливий, дуже елемент. Я думаю, Сполученим Штатам Америки треба більше а, приділити увагу. Але що дуже цікаво, президент Сполучених Штатів Америки, Дональд Трамп, мабуть, сам того не розуміючи, таки завдав удару по Росії. Ну, цим своїм тарифним безумством. Он да. на самом деле нанес очень серьезный удар. Мы про это вот не думаем. Но сумасшедший дом. По-другому не скажешь, обрушение всего, с дикой скоростью цены на нефть упали ниже потолка, который был придуман, теоретически это обозначает, что сейчас мы можем страховать, отгружать, но никто не собирается нас на этот рынок пускать. И судя по всему, нам предстоит жить, особенно если идут вторичные станции, санкции против тех стран, которые покупают нашу нефть, и ведут еще, если санкции против э, теневого флота, то будет совсем веселуха. Если посмотреть на то, что происходит в Соединенных Штатах, вот эта вот тарифная война, падение фондового рынка, надо понимать, что это серьезная экономическая война, которая вроде бы напрямую не затрагивает нашу страну, потому что Россия не попала в список стран для товаров, которые пошли. Но ну, мы прекрасно понимаем ограниченность торговли. Но ну, косвенно это, конечно, затронет. Насправді Росію це не просто косвіна затронуло. Росію це може залишити без значних доходів, бо ціна на російську нафту впала до майже 50 доларів за барель. Хоча я нагадаю, що в бюджеті Росії на цей рік закладена ціна 70 доларів. В тому що почав Трамп якби вот ламає всю цю глобальну систему. Да, нас теж ламає. Ми це бачимо уже сейчас. Падение цен на нефть, которое произошло за последние дни, сегодня все написали о том, что стоимость нефти марки Brent 63 доллара была, соответственно, стоимость нашей нефти URLs, она около 50 уже, а местами, я думаю, ниже 50. А... Добычу будут увеличивать саудиты и ряд других монархий Персидского залива. Как говорят специалисты, у нас особо возможностей быстро увеличить добычу нет. У нас нефть дорогая, она требует инвестиций. А чем это угрожает нам всем, чем это угрожает нашей экономике? Ну как, у нас базово не сходится бюджет. Набор инструментов, которые есть в распоряжении Центрального банка и правительства, этот набор инструментов общеизвестен, он проверен. М -м -м Быстрая или более мягкая девальвация рубля, соответственно, которая позволяет, так сказать, математику сложить. Но здесь, правда, возникает снова угроза инфляции, потому что дор дорогая валюта, Основні ціни на нафту впали слідом за широкомасштабними митами, які президент Сполучених Штатів Трамп оголосив минулого тижня щодо торгових партнерів країни. Крім того, група виробників опек Плюс пообіцяла збільшити видобуток наступного місяця. А Саудівська Аравія знизила ціни на нафту. Відповідно, від таких дій погано стало і Кремлю, бо їм потрібно продовжувати війну. А для цього потрібно звідкись брати гроші. Да, у нас сейчас тоже начинают многие нервничать, смотрят на стоимость нефти. Я должен сказать, что на самом деле... А вот расскажите, это действительно важно. Все враги радуются. У российского бюджета проблемы. Нефть падает, заложены другие суммы и показатели. Ну, она падает так, сильно падает несколько дней, посмотрим, что будет дальше, а уже, вы правильно, начинаются там истории про то, что уже какие-то чудовищные проблемы у бюджета. Вот я вам скажу, что на самом деле мы переживали совсем недавно действительно драматичный период. Я имею в виду начало 23 года, когда Европейский Союз ввел эмбарго. Так вот, если вы посмотрите первый квартал 23 года и первый квартал 25 года, то доходы 25 года у нас на триллион больше, чем в 23 году. То есть на самом деле у нас пока есть э, потенциал, э, безусловно, сопротивления этой ситуации. У нас 3,2 триллиона – это ликвидные только активы ФНБ. У нас довольно сильный рубль, это тоже позволяет за счет курсовой политики ситуацию отыгрывать. В этом плане сейчас цена на российскую нефть, налоговая цена, она выше, чем была в начале 2023 года, а мы с той трудностью справились. Поэтому, да, давайте честно скажем, это, это не самая приятная ситуация. Да. Ну, а для нас с вами это, навпаки, приятная ситуация. Бо если Путин ожидал, что цена будет 70 долларов за баррель, а она впала майже на 30% от закладенной в бюджет цифры, Неважко здогадатися, що це катастрофічний удар по бюджету РФ, який і так через війну проти України з'їдає сам себе. Для російського бюджету это все конечно, очень плохо. Росія торгует нефтью з большими дисконтами. То есть, скажем 63-64 четыре за баррель бренд, это где-то около 50 з чем-то за російську експортну нефть «Юрелс». Росії нужно мінімум 70 для балансування бюджету. даже не для, для, балансирования, а для поддержания планового дефицита. Да? Минимум 70-50 для Путина – это ну, там еще не катастрофа, но прям такой очень серьезный удар. Это значит, что Путин потеряет ну, очень серьезно. Там, скажем, в прошлом году совокупный экспорт нефти и нефтепродуктов приносил России там, типа 200 миллиардов долларов. Да? Вот такое падение цен, как мы видим, это типа минус 50 миллиардов дохода э, по году. Это очень много. Это очень mm -hmm. много. Это значит, что фактически вот э, такие раздутые военные бюджеты, как мы видели последние годы, им поддерживать будет не на что. Их собственная экономика очень быстро замедляется. Нафтовидоходы критично важны для бюджета Российской Федерации. Взрастание вытрат через вину в Украине, роббить падение цен, загрозует для государственных финансов. Тоже не дивно, что у Кремля с паникуют. Конечно, это тот показатель, который очень важен для нас, очень важен для пополняемости нашего бюджета. И, конечно, мы очень внимательно следим за ситуацией, которая в настоящее время характеризуется как чрезвычайно неспокойная, напряженная и эмоционально перегруженная. Связано это с решением Соединенных Штатов о введении пошлин в отношении большинства стран Міра і звісно, сейчас мы, вот если наблюдать за ситуацією в общей мировой экономике, то скоріана вісьма весьма напряжена і повна такими нігативними ожиданнями в експертній среде. Але ж на роз тебе не можна багато розповідати поганих новин. Тому деякі експерти намагаються все ж заспокоїти населення, і вони прямо брешуть, що Росія все витримає. У них будет все непросто. и в Америке не и в Европе. Хорошо, будет... а вот то, что вы будет совсем про плохо. Нас вот да. А у нас нам тут? будет хорошо, да. То есть мы... нам нам будет хорошо. Да. А нам можно будет поподробнее? Хорошо, Потому что как у нас именно? возникают просто колоссальные возможности. Так. То есть то на мы были под санкциями, теперь санкции везде, у всех против всех. Везде так. одни санкции. Представьте, что раньше была какая-то свободная торговля, теперь везде санкции. Так что Ничего наши санкции, будет. они уже ни кино, они ни театра, уже обесценились, одни они уже обесценились. Плюс мы натренированы. действительно, как сказано было, мы как боксер, который три года на ринге и уже подготовлен драться, может так в, в любой В Чем наша выгода да, а нам... цены на нефть? Вот только единственный, вот единственный момент – это цена на нефть. Но тут сразу я скажу, это на самом деле решаемый вопрос, потому что цены на нефть, они упадут ну незначительно, то есть угу. там допустим на один. 20 процентов, но посмотрите те позиции, которые мы берем по импорту. Боль, 20%, больновато. 10-20 процентов. Больновато. Нет, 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 нет не важно, Потому что нет. мы берем по импорту по, то, товары так называемый инвестиционного спроса и технологии комплектующие. Так. Это все упадет вообще в ноль. То есть в условиях рецессии те вообще uh -huh. оборудование продать просто невозможно. Я вам скажу просто как бизнесмен. Это вообще бесплатно То есть это отдавать. все уже будет, То есть будет. Просто, для тупых, просто Для тупых, Андрей Павлович, чтобы денег от нефти или и газа может быть да. чуть поменьше. Да, будет Но все остальные не... товары, которые мы покупаем Они за валюту, упадут. Упадут. упадут еще сильнее. Да. И таким и образом больше не так сильно мы, мы того, почувствуем. нам нужно а, гораздо больше. Это понял. Вигадуйте нові казки. Дехто з пропагандистів він взагалі каже, що для росіян тарифні війни Трампа дуже вигідні. Наша вигода огромна політична. Ми ще раз гадамі мріяли, щоб між США і Європою передашо те, що відбувається А ми про розриві Трансатлантичних відносин, Ми їх зараз отримуємо. получаємо. Я думаю, що Європа і Штати між собою домовляться. Тим паче вже йдуть пропозиції організувати переговори щодо тарифів. А от щодо цін на нафту чи підніметься вони, тут звісно питання. Бо і сам Дональд Трамп у січні цього року казав, що Росія ну дуже залежна від нафти. Тому, якщо ситуація не зміниться і ціни на нафту будуть і далі падати, Росії буде дуже боляче. З однієї сторони Росії дійсно вигідно, що отношения між США, в тому числі політичні відносини між США і рядом їх союзників, як трансатлантичних, так і інших, Будуть усложнятися, а з другої сторони фактор цен на енергоресурси я би умалять не стал в значення для російського бюджету. це до сих пор очень і дуже важливо. Mm -hmm. Mm -hmm. Yeah. Єдиний момент, який може вплинути на цю ситуацію, чи не захоче раптом Дональд Трамп бомбити Іран? Бо якщо там почнуться бойові дії, ціни на нафту знову виростуть. Росіяни це прекрасно розуміють, і вони вже закликають Сполучені Штати. Все-таки напасти на Иран. Так-так. Россия, закликает напасти на своего союзника. Иран еще является нашим союзником, там Шахиды и вот эта вот вся история. А вот, но с другой стороны, опять-таки война в Персидском заливе, это что? Это взлет цены на нефть. Вот сегодня буквально Трамп хвастался тем, что он добился снижения цены на нефть вот и, конечно же, добился того, что а, тем самым у них там меньше начали расти цены на бензин, ну и расходы и прочее-прочее. Вот а Россия как стране, которая добывает энергоресурсы, а взлет цены на нефть в принципе. Вот во многом а экономику России в нулевые годы спасло, что Америка решила повоевать. Тож не піддавайтеся ворожій пропаганді, дотримуйтесь інформаційної гігієни. Та довіряйте лише перевіреним джерелам інформації и силам оборони України з вами була Анастасія Норіцина. Побачимось.